Артем, доброго дня. Поделитесь, пожалуйста, своими впечатлениями в нынешних сборах. Здравствуйте. Впечатления хорошие. Все нравится. Довольны уровнем условиями этими, которые нам здесь предоставили. Все для работы есть. Поэтому работаем, стараемся. Сейчас работаем над физической нагрузкой. Играем игры на... тоже под нагрузкой. Через день у нас получаются игры. То есть работаем, готовимся к чемпионату в обычном режиме сборов. Как вы рівень готовности команды на данный момент? Ну, на данный момент уровень еще, я думаю, рано как-то говорить о хорошем уровне. Мы готовимся, работаем над этим, чтобы подойти на первую игру. в оптимальных кондициях, в наилучшей форме. Сейчас все для этого делаем. Набираем. Через игры тренируемся по две тренировки в день. Поэтому тренерский штаб говорит, что он делает, мы это выполняем. Надеюсь, что 25 числа мы подойдем в наилучших кондициях этой игре. На вашу думку, как себе собой зарекомендовали новички в минулому матче? Ну, большинство из них это молодые перспективные ребята. Я думаю, все старались, отдавались полностью на поле, работали, показали себя неплохо. Я думаю, что все будет хорошо, если будет продолжать работать в том же направлении. Как вы, в целом оцениваете предыдущий матч? Предыдущий матч мы играли против <связывая> Петровской команды выиграли 2-1 ну, тренерский штаб дал много шансов ну, молодежи дал шанс показать себя я думаю они хорошо себя проявили проигрывали сначала 1-0 но смогли переломить ход матча забили два мяча, один в конце поэтому 2-1 На чем нужно еще нужно чтобы команда с уверенностью сказала мы готовы к матчу с Днепром ну я думаю в первую очередь это нужно выполнять все, что говорит нам тренерский штаб на 100%, работать на тренировках, вылаживаться на максимум, э на играх э отрабатывать наши тактические схемы. Где-то пока у нас еще есть время, что не так можно поправить. И я уверен, если мы будем работать на все 100%, каждый отдавать все силы, то мы за этих оставшихся сколько там три недели мы подойдем прекрасной форма. И я уверен, обыграем ее.